Однажды в лесу звери-родители отвели своих малышей в лесной детский сад. Дети резвились и играли в разные игры. И так бы продолжалось весь день. Но вдруг красные и желтые огоньки появились среди травы. Сначала их было мало, но вдруг стало все больше и больше. И дети поняли – это пожар. Он подбирался все ближе и ближе. А когда пришли родители, пожар разделял их. Дети были с одной стороны, а родители с другой стороны огня. И уже казалось, что спасения нет. И тут появились отважные пожарные. Смело они потушили большой лесной пожар. Дети и родители были счастливы, и семьи воссоединились. Люди, берегите лес от пожара и разлучайте звериные семьи.